Здравствуйте, мои дорогие! У нас сегодня с вами еще одно гадание, еще один расклад на тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Наша любимая тема. Давайте посмотрим. Итак, а что у нас стучит, гремит? А у нас с вами десяточка жезлов. Вот какой-то этап вашей жизни, завершается. Все-таки десяточка – это уже потолок, да? Это может быть и в рабочем плане. Какой-то вот этап завершается, что-то новое на горизонте. Это могут быть отношения, которые, знаете, как я говорю, как чемодан без ручки, да? И нести тяжело, и выкинуть жалко. Здесь могут быть и отношения, от которых вы устали. И вот на пороге это то, что вот нужно освобождаться от этого, да. Давайте посмотрим, что еще. Что у нас еще на пороге? А у нас семерочка кубков. Для кого-то это будут какие-то шансы новые, да, какие-то возможности. Вот здесь вот самое главное, мои дорогие, не смотреть на то, что очень сильно блестит, а взять именно то, что вам нужно, понимаете? Потому что если ошибетесь, если позаритесь на то, что более привлекательно, но вам не так сказать, может сослужить службу, здесь возможность действительно, можно ошибиться, да, если вы возьмете то, что действительно вам сослужит какую-то помощь, да, окажет помощь, продвинет вас дальше, то посмотрите, у нас идет карта победы, да, шестерка жезлов, то есть возможность, сорвать любую звезду. Здесь про то, что стройте себе цели, какой-то этап вашей жизни заканчивается, будут новые возможности, выберите какую-то конкретную цель, и у вас в ближайшее время есть все возможности, открытые двери, чтобы этой цели достигнуть, понимаете? Сорвать вот именно эту звезду с неба, да? Конечно, нужно быть для этого активными, конечно, нужно не сидеть на месте, да, быть очень такими подвижными, да, и посмотрите, за свое нужно бороться любой ценой, брать, да, здесь победа любой ценой, здесь действительно продумывать все тактики, Здесь победители не судят, скажем так, да, потому что, может быть, для кого-то очень кармическая ситуация. Добивайтесь своего, отстаивайте свое, потому что, посмотрите, что у нас на пороге? Карта любви. Мои хорошие, пару вам знакомств новых, счастья и любви.